Всем привет! Вышел я в походец, в ПВД, в поход выходного дня небольшой, вон сзади меня. Вот вышел я оттуда, там хутор Вертячий, и направляюсь я в сосновый лес. Вот его еле уже видно, макушки, вот в ту сторону примерно. Ну, наверное, километра 4, может 3. Взял с собой попить, поесть, кофе, капучино, что-нибудь, тент небольшой накрыть, приготовить что-нибудь. Ну так, отдохнуть. Потому что самоизоляция, конечно, уже поднадоедает. Забрался на небольшую гору, путь мой лежит вот в те сосны. Сейчас буду искать трек, в смысле не трек, а дорогу, как поудобнее поближе пройти. Перепады где-то высот небольшие. Вот здесь такие дороги песчаные. Здесь дороги чистый песок. Здесь невиданная куча насекомых, птиц. Если что-то увижу интересное, конечно, засниму. Все, вперед! Дошел вот до такого леса. Это лес, который состоит из вяза, и преодолел отметку уже в километр. То есть от хутора Вертячий до этого леса получается всего лишь навсего километр. И дальше вон начинается там сосняк, уже сосновые леса. Ну как леса такие? Ну можно сказать леса. Но он очень маленький, он не вот какой-то крупный там. Так посадили просто. Ладно, идем дальше, двигаемся. Здесь лес начался уже из вяза. И здесь, смотрю, уже земля вся, то есть, ну, и дорога, если ее можно назвать. Хотя она обозначена на Осмонде, на карте Осмонд. Вся пропашена. Пропахали ее от пожаров, чтобы не сгорелись вот эти деревья, так как если он загорится, то дальше он перекинется, видимо, я так предполагаю, вот там дальше на сосновый лес, скорее всего. И все здесь пропахали, здесь вот прям вся дорога упахана. Вообще такие рытвины. А я иду вот здесь вот сбоку. Здесь немного песочка. Иду по треку. Трек записывается на Осмонде. Потом скажу итоговый результат, сколько я прошел. Такое ощущение, что этому пролеску нет конца никакого. 500 метров осталось до соснового леса. Что-то как-то 2 километра почти прошел. Ну, с непривычки, чё ж, 3 месяца сидеть дома с зимы. Зимой никуда не выходил, ни в какой поход. И сейчас резко как бы, пускай не на большое, но расстояние. Нету, ни тени, никакой. А вот, кстати, тень. Сейчас остановлюсь здесь и попью воды. Такое ощущение, что нескончаемая эта дорога, перепахана, еще идти неудобно. Здесь, конечно, перепахано, но ничего, потихоньку двигаемся. Ящериц полно ящериц вообще. Километрами можно измерять их. Все, настан временно. Так, дорогие друзья, вот он уже начинается лес. Первый раз, я почему так радуюсь, я первый раз в жизни иду за 25 лет в сосновый лес. Я никогда не был в сосновом лесу, и мне очень интересно вообще, как он выглядит, потому что этот вяз в нашей степи, он меня уже задолбал. Вообще не понимаю, какой человек начал высаживать вяз. Вот это вот дерево, вот эти вот деревья, это же ужас. Так, ну идти тяжело, пока не буду снимать, сейчас дойду тогда уже. Вот он, друзья, лес начинается. Ох, сколько его много, какая красота там. Так, надо сейчас найти тропинку, какой-то вход, чтобы найти, куда в него войти. С ума сойти, целые гектары леса, сосняка, боже мой. Какая красота, господи, сколько его много. Это потрясающе. Прекрасно. Ладно, буду искать пока что вход. Вот холмы вдалеке, даже не холмы, а можно сказать целые горы. Там протекает река Дон. И вот эти холмы, это уже за Доном. Там степи, дальше поля. Также сажают люди огороды. Итак, дорогие друзья, я дошел наконец до соснового леса. Какая здесь красота! Я же никогда не был, я первый раз. И посмотрите, сколько здесь мелких, маленьких
сосенок. И они мягкие, они абсолютно не колючие, они мягкие-мягкие. Нежные такие, прям вообще девочки. Красавицы прям стоят. Боже мой, я восхищаюсь вообще. Верхушки деревьев от ветра шумят, такой звук. Там поверху ветер. Какая красота. Я первый раз в сосновом лесу. Вот только, не знаю, я на клещей осматриваюсь. Меня напугали, короче. Меня напугали, сказали, полно клещей, полно змей. И единственное, что мне вот непонятно... ну это упало дерево. Нет, да, это упало. Здесь какие-то ямы. Кабанов здесь не должно быть, их здесь нету. По крайней мере, насколько я знаю информацию. Но вот тоже маленькие. Ну вот, да, вот елочки маленькие вот эти, но их поменьше. Основные прям... Ох, какая красота. Сейчас, короче, готовить еду, чай. Ох, прям целый лес. Прям так зайти, вжух. Очень красиво здесь, в общем. Ладно, буду останавливаться пока что. И, наверное, готовить еду, чай. Ну, суп пока не хочу, но чай надо обязательно. И первый раз испытать свою печку-щепочницу. Ну, естественно, все буду снимать, все показывать. И посмотрим, что получится. Но здесь очень красиво. Здесь прям вот безумно красиво. Вот верхушки деревьев от ветра шумят, качаются, раскачиваются. Вау, вообще, вот это да. Но здесь, конечно, близко дорога. Я не знаю, правда, может поглубже пройти, но, в принципе, ладно, нормально, наверное, здесь. Я думаю, сойдет для стана. В общем, здесь также есть валежник, то есть, ну, здесь и вяз растет, к большому сожалению. То, чего не должно быть, потому что он здесь лишний. Ладно, пойду готовить еду пока. Так, ну вот, первое тестирование печки-щепочницы моей. Я думаю, удачно справляется вот котелок. И есть готовить буду вот... Так, сейчас отойду сюда. Значит, супер суп, борщ. Здесь 4 порции, но эти 4 порции как на одного человека. Сколько здесь грамм там? Борщ по-украински 4 порции, больше ничего не указано. В общем, такой борщ, супер суп. Уже пробовал, я вкусный. Сколько здесь грамм-то? Так. Масса 70 грамм здесь. 12 месяцев, срок годности, год. То есть вообще можно готовить когда и где угодно. Рекомендую очень. Отошел я от своего лагеря неподалеку. Посмотреть на деревья, полюбоваться лишний раз красотой. Не знаю, посмотрим. Если получится, я еще приду сюда завтра. Потому что здесь мне все-таки очень понравилось. Здесь тихо. Здесь единственное, что здесь вот прям рядом дорога. Вон она там уже начинается. Здесь, конечно, некомфортно, когда рядом с дорогой. Такое все-таки, знаете, ощущение не страха, а думаешь, вот сейчас проедут. Или там те же лесники, или кто-нибудь. Или там, я не знаю, на велосипеде какой-нибудь сельхозник, колхозник проедет. Просто не по себе. Хочется полного спокойствия, полной тишины, какой лес данный и дает. Полное спокойствие и полная тишина. Вот так. Прям они вот сухие. Вот эти вот, они все, прям вот, они уже все. Прям их берешь и... Ну, я набирал с земли эти ветки. То есть для печки-щепочницы вполне очень подойдут с земли. Различные. Их очень много здесь вообще. С собой топор не нужен никакой. Люди топоры таскают, конечно. Но это опять же там для печки-щепочницы. Да, конечно, вообще ни в коем случае не нужна, значит, никакой топор. В основном топоры-то нужны для валить, чтобы вот такие деревья, и потом пилу, чтобы пополам пилить вот это. Дабы ночью не замерзнуть. Планирую я сюда с ночевкой, с палаткой, но
Здесь получается, вот здесь вот идет дорога, по которой я шел. Вот оттуда я шел. И дальше дорога идет туда вниз, в сторону Дона. И там пески. Как бы здесь угол лес и лес, а там угол. Пески глубинские идут. И лес вот этот вот, в котором я сейчас. Поэтому в следующий раз я остановлюсь на том углу и пройду туда вглубь дальше. Потому что нравится мне все-таки этот лес. Если буду сюда ездить, то буду ходить в поход с ночевкой. Там посмотрим, как получится. Здесь полная тишина. Машины проезжают, но проезжают далеко сзади, за пролеском. Вон там примерно. Так что, в общем, здесь абсолютно спокойно. У меня ботинки, костюм. Кроссовки, костюм. Костюм бундесовский. Вон верхушки как шевелится от ветра. Ветер поверху идет сейчас. Верхней части. Вот такое ощущение, как будто кто-то ходит, как будто кто-то идет. Вот прям хочет, знаете, убежать. Блин, это вообще меня это бесит, я не могу. Белая бабочка пролетела сейчас, и такое ощущение, что кто-то прошел в белой кофте. Меня прям это вообще бесит, раздражает ужасно. Но это, знаете, вот первый раз. Потому что в такой лес попал. Да и вообще после самоизоляции, как бы... Вот здесь надо взять на это. Да здесь полно вообще щепок, короче. Так, ну вот, печка-щепочница, она горячая еще, очень горячая. Вот там угли, сейчас я их высыплю, потом поставлю чай. Надо их будет высыпать, ведь пепел. Поставлю чай в котелке. Не чай, а кофе. Попью кофе. Ой. Погода здесь вообще совсем другая, не то что в степи. Говорят, не знаю, клещей полно напугали. Полно клещей и змей. Но пока что-то не видно ни клещей, ни змей. Ладно, хорошо. Посидим, пока время еще мало. Сколько время? Не знаю, надо посмотреть, сколько время. Ах, да, время час сейчас. Посмотрел я. Всего лишь навсего очень мало времени. Ну и потом уже обратно домой, ближе к вечеру пойду. Мне прям нравится этот лес сосновый. Вот он, сосняк настоящий. Какая красота вообще. Если бы, конечно, не вот эти вот валежники, он прям был бы более такой чистый, но от них никуда не денешься. Это природа так располагает. Так, смотрим, что получилось. Здесь, значит, картошка, свекла, все такое сублимированное, растворимое, легко провариваемое. Так, здесь. Ну, такой вот цвет получился борщ. Супер суп. Итак, друзья, вот такой кофе у меня получился. Я думаю, видно. Да, вот. А сам кофе взял я... Сейчас покажу. Вот в таком контейнере у меня здесь получается кофе и пуэрчик. Пуэрчик и раз, два, три. Да. Вот такой вот Нескафе капучино. Да, Нескафе капучино взял я, и получилось из него ровно вот такой бокал. Красота. Всем приятного аппетита, кто сейчас кушает. Ну, а я тем временем пока что отдыхаю. У меня вот, кстати, мои вещи. Ну, я их так бросил, но абсолютно помню.
ровным счетом, где они лежат, как расположены. Не знаю, не с непривычки говорю пока тихо. Не привык еще. Надо привыкать, конечно, к лесу. Тишина, так хорошо, вообще классно. Ладно, будем пить капучино и наслаждаться лесом. Так, дорогие друзья, все, закончился мой ПВД небольшой. Даже еще солнце не село, оно далеко еще до заката. И я уже потихоньку собираюсь, потому что особо времени полно, расстояние небольшое. Делать особо нечего. Сидел, супчик покушал, попил капучино вкусный. Мой рюкзачок бундесовский, и потихоньку выдвигаюсь уже. Здесь оставил все чисто, залил водой, то есть лишняя вода осталась, залил все. Дровишки, ну, дровишки, конечно, может и лишние, но если, мало ли, не знаю, приду, не приду. Ну, если сюда приду, то вряд ли. В другое место. Здесь все также чистый лес, чистый по воздуху и экологический по всему остальному. Здесь молодняк растет. Ладненько, собираюсь потихоньку. Давайте. Опа! Вперед, так сказать. Так, ну ладно, ребят, буду прощаться потихоньку. Решил показать вот такой вот лес, уже иду домой. Всем спасибо, кто посмотрел, всем удачи. Скоро с вами увидимся. Долго не выставлял, ничего не снимал я видео, потому что дома нечего снимать с этим карантином долбаным. Но здесь я вот вырвался на свободу, на природу, приехал в деревню. Ладненько, всем спасибо, всем удачи. Какая красота здесь. Нет, я обязательно еще сюда приду. Обязательно, это по-любому. Иначе не может быть. Все, ребята, всем до свидания. Спасибо, пока.